на до 2014 года чем занимался вообще твоя обычная жизнь я обычный человек я случайно людина у меня есть семья у меня есть работа я э, 98 -го года работаю в торговле ага. я сам продажник я знаю психологию как нужно продавать как нужно как говорится сделать так чтобы выбрали именно твой товар я знаю всегда, и покупателя что покупатель хочет какие точки на какие точки нужно нажать чтобы покупатель э, купил именно твой товар поэтому это, это такая ну проактивная позиция жизненная мы каждый день продаем ага. был участником помаранчевой революции такой ну еще был молодой а возили помощь, большой, большую кастрюлю борщу в наш дом сварил, активный участник Евромайдана. И вот такая сейчас у меня проактивная позиция. Сейчас активно слежу за событиями и в Украине. Ну и так получилось исторически, что уже стал интернациональным блогером, когда появилась такая широкая аудитория из Казахстана, много подписчиков с Беларуси. И стараюсь так в это трудное время, чтобы аккумулировать э, силы вне Украины, для поддержки Украины. Понял. А, Василий, а как ты наткнулся или как ты нащупал казахстанскую аудиторию? Вообще, как произошло это касание? Ну, скажу так, это не я ее нащупал, это она меня нащупала. Я не фокусировался на Казахстане. Так как я выходил в эфир в разные страны, мне попадались собеседники из Казахстана. Я обратил внимание, что большой интерес, когда идут просмотры, казахи активно комментируют. Они соглашаются или наоборот не соглашаются с моим собеседником. И таким образом я начал больше обращать внимание на Казахстан, потому что, наверное, где-то почувствовал, что сейчас это важно для тех людей, которые смотрят. Никаких фокусов, никаких векторов у меня ничего не было. До одного момента, когда я встретил в эфире, это было 20 сентября 2020 года, такого уже как бы известного персонажа, это Кирилл Башко. Ты можешь называть этот народ обезьянами? Мне противно, когда ты говоришь. Я тебе еще раз говорю, это обезьяны. Это житель города Рудный, который, ну, а как оказалось, не только меня взбесил во время разговора, так поднял на уши весь Казахстан, и многие знают эту историю, ну, если очень подробно, где-то в 10 часов вечера был диалог, это по Киеву, в 12 ночи я не сдержался, выдержал, выложил этот ролик, 12 плюс 3 часа, это было 3 часа ночи в Казахстане. И в 6 утра уже на утро его нашли, и в, Рудном, в городе Рудном на улице Дзержинского уже его ждали несколько групп людей. Это казахский дигитер и чеченский. Ну, я, я не знаю, правда или не правда, но так вот, так вот получилось. И э, когда уже наступило утро в Киеве, я проснулся ну, практически знаменитым казахским блогером. События быстро развивались. Этот персонаж, не дурак, бизнесмен, он э, позвонил в полицию, сдался. За 3-4 дня ролик набрал около 350 тысяч просмотров, и YouTube его удалил. Удалил. Удалил, да. А почему? мова а, Ну, там же ж и, наци... там и про нацизм говорили. Там, короче, за Сталина. И если так, что ну, не на мои реплики. Я себе более-менее адекватно. И просто это, ну гнид И она говорила, что YouTube удалил. И... То есть это его было язык вражды. YouTube не, детали... не детализирует, да. где это все произошло. Но я подавал апелляцию, ничего не получилось. Ну, думаю, что не просто модераторы Ютуба, где-то еще кто-то там помог этому ролику, просто большущий резонанс. И вышло так, что у меня плюс 10 тысяч подписчиков. У меня было, по-моему, 10 всего и еще за пару дней плюс 10 тысяч. И в YouTube студии я посмотрел, 75% подписчиков оказались из Казахстана. Ну, естественно, я следил за комментариями и все остальное. И когда вот эти страсти уже утихли, ну, я честно вышел к людям и говорю, чем я могу быть вам, казахам, полезен. Ну и мы так путем голосования, путем коммуникации выяснили, что давайте хотя бы раз в неделю я буду уделять больше времени визитам по Казахстану в тот в той же самый чат-рулетки. Ну и так пошло, пошло, пошло. И вот на сегодняшний день вышло так, что э, мы друг друга ну, еще не разочаровали, мы, я и казахский народ. И мы стараемся вот активно э, вести коммуникацию, и общение с четверолетки уже переросло в более что-то такое массовое, культурное. Это, э, наши стримы ⁇ это уже культурный обмен, мостик дружбы Украины, помощь э, Казахстана Украине. Поэтому вот так вот исторически сложилось, что я стал э, интернациональный, ну, ну, наверное, самый известный из украинских блогеров в Казахстане. Ну, а джасик, это не джасик, он не постарел. Валейкум салам. Шикур, бат халстаннан, уралдан. А, уралдан сызла, мен негізде, карат, мина, жымпейте, сырмаудан да, кындыққан, тамған жер, бұлдырды дейтін сапқозда. Ага, ну все, землетин. Алашамын, алашамын, алашамын. Жерлес, жерлес, да. В <свят> в, гости при... <свят> в, в, в гости приехал, кино про меня снимают. Скоро на Оскар буду претендовать. Деревянный. Фанат, это мой фанат. Не переключайся, стой, стой. Специально приехал человек из Казахстана. Говорит, что не все такие ёбнутые, как ты. Он мне говорит, Вас, Василий, вот серьезно, вот один такой в очках, в шапке, один только. Поэтому я верю, что ёбнутых только ты один. Переключайся нахуй. в прямом эфире есть звонки А, вот в чем дело ассаламу алейкум бауырым алейкум, қалайсыз пам василь жақсе жаксе айлайын бауырым украинада жүрген қалайсыздар ел жұрт мал жан аман ба аман бәрі жақсы рахмет рахмет қазір қазақстан кәдімгідей уайымдап отыр де, Украина был маганда без дня. Без дня, кое-что мы зашли, мангурты, Казахстан, доказ Я не понимаю, ә, почему вы, вы лезете, да? И надо, я думаю, пан Василий. Вот этот Аслан, ә, наверное, он ә, от смешанного брака, не знаю, ну от кого. Ну почему, если он нормальный казах, он нормально должен принимать вот это все. Он его что-то задевает он. Ну, не знаю, он что не потому знаю потому наверное... Что ватник, это же Наверное. Нет, или ватник, или метис от кого-то, не знаю. У нас же много же там разных диаспор живут. Нет, ватность не имеет, нации не имеет. Ватность это как состояние души, когда человек. Э, он может быть не ватником, он может быть, знаете, как это. Ой, ой, не разжигайте, а то Путин нападет. Ой, ой, не делайте, ну. Вы... Ну, это же ватник. Да, но... Василий, это ватник, прям самый натуральный ватник. Вот который, ой, не разжигайте, а то дядя Вова придет, нападет, но это вата. Ну, лично мое мнение. Ну, не знаю. Пан Васильевич, не знаю, если он, если его среда такие там шовинисты, да, или там ватники, но любой нормальный казах он должен понимать, что цель пана Василия что у нас выявлять таких Коллаборантов или сепаратистов. Ладно, идем дальше чуть-чуть. Еще... У нас сегодня охота. Пан Василь, а вот я правильно понимаю, такой контингент людей, вот, который вот, ну, условно живут люди в одной стране, там, положено, не в России какой-то предельной стране, а вот мыслями головой в России, там, да, вот у них вот такая вот э, позиция жизненная. Я правильно понимаю, это значит и в Украине вы с этим сталкиваетесь? Мы были тоже зачарованы э, этой, ну, не знаю, Россией, дружбой с Россией, три единства народов. Мы были, ну, немножко такие глуповатые тогда, когда мы все думали, что вот Россия все-таки наш э, друг, наш наш брат, там, я не знаю. И получается, что сейчас вот то же самое переживает Казахстан. Э, телевизионная пропаганда. Какая-то непонятная солидарность я русский, потому что я за Россию. Не имеет значения там права Россия, не права. Сейчас де делают вот такую же картинку, которая вот была у нас, что вот эти все элементы, они независимо от э, правоты, неправоты, они стоят на сторону вот этого зла и э, тем самым э, поддерживают агрессивные действия против моей страны, геноцид, оккупация территории. И когда Казахстан смотрит на это все дело, они транслируют это все на себя. Что эти элементы будут делать, когда русский мир шагнет по Казахстану? И это страшно. Это очень опасная тенденция, когда люди уже в открытую поддерживают убийство, оккупацию. Сейчас я э, анализирую ситуацию, смотрю, какие были предпосылки, какие были... Какой был фундамент для той агрессии, которая складывалась в Украине, она зеркально сейчас отображена в Казахстане. Заявления политиков, которые говорят: Казахстан не до государства, вас придумал Назарбаев, там не знаю, или вас не существовало. Северная часть Казахстана это исконно русские земли, город Верный Алмата. Вот мы, мы эти все нарративы мы все хорошо знаем. И политики не самого низкого ранга, да? достаточно высокого уровня политики делали такие заявления, это о чем говорит? Это а говорит о подготовке почвы. То есть они не думали, что на Украине они так застрянут. Но думаю, что Россия получит очень хорошо по зубам, и им нужна будет какая-то небольшая победоносная война, она сделает это грязное черное дело в Казахстане. Мне бы очень не хотелось, но нужно быть готовым тому, что следующий будет Казахстан. Очень бы хотелось, чтобы я ошибался, но нужно быть готовым к самому худшему. О, Игорек. Здорово, а, а э, э, Специально для тебя пригласил казахов в Киев, в Украину. Можешь позадавать вопросы. На русском языке он понимает, кстати. Вы ну, так примитивно меня прям это вводите в ход дела. Пригласил казахов, на не, не, ну, это... вы, вы скажете, а, что я, провока... это... я провокатор, я А вот человек, который ваш из Казахстана, последняя Почему? наша встреча говорит, нужно всем остановиться, зафиксировать вот Украина и Россия зафиксировать, чтобы никого не убивали и все типа, мол, ну заморозить все. Вот человек хочет, чтобы я предал херсонцев, Мариупольцев. Э, там, ну и, да, да, я понял. Это примерно так же, как если бы Россия, Рашка, да. напала на нас, допустим, под своей мощью оттяпала ползападной Казахстанской области, мы там застыли бы, и потом кто-нибудь пришел и сказал, ребят, ну, ладно, давайте вот ползападной Казахстанской области отдадим хрен с ним, и вот на этом остановимся. Главное, чтобы не убивали. Да, главное, чтобы не убивали. Но так, так равно... Игорь, и земля, земля никуда не денется. Если справедливость на вашей стороне, она и восторжествует. Как Но она? Хочет... Кто должен наказать Вать? тех, кто разрушил мой город? Кто накажет? Где-то справедливость, ну, мы ждем ее. Вы, вы, вы. Вре, время накажет. Иди. Это не сравним. Короче, вот, вот таких вот кадров, он же из Казахстана, да, чувак этот? Да, Аматы он. Вот как вы думаете, вот в случае такого благоприятного сценария, скажем так, хорошего сценария, каковы перспективы о взаимоотношениях между Украиной, Казахстаном и вообще вот другими странами из Центральной Азии? В идеале, мне бы очень хотелось, чтобы у нас был общий кордон. Да, общая, граница. общая граница сейчас мы э, народ с народом да? правительство наше правительство с казахским правительством она действует в рамках какой-то норм дипломатии мы понимаем что украине не нужны сейчас э, какие-то дополнительные проблемы с казахстаном поэтому мы э, ну, господин зеленский поздравил э, тукаева с э, переизбранием и так далее и так далее это все так надо делать но то, что делает простой народ, это самая настоящая взаимовыручка. Мы очень активно смотрели и держали кулаки, когда был Кантар. И мы очень сейчас видим, как мобилизировался Казахстан в помощи Украины, начиная с первых дней широкомасштабного. А большая часть моей аудитории с 2014 года понимала, что, происходит, что произошло. И аннексия Крыма для них была тоже определенным триггером чтобы вот стать на сторону Украины. У нас флаги одинаковые, у нас казак и казак это имеет одинаковое значение. Я думаю, что активно и казахский бизнес будет принимать участие в восстановлении Украины, чтобы хотелось, чтобы больше Украины прониклась в Казахстан, потому что очень много украинцев в Казахстане, этнических украинцев, которые стали русскими, которые забыли свои корни, которые забыли свою нацию. И, к сожалению, участники моих вот этих диалогов, это 80% украинцев. Очереднюк, Бошко, Остапенко, Атаманчук, ну, вот, вот, вот эти все это, это все это все э, обрусевшие украинцы мало уже знать, что украинцы это борщ, украинцы это шеванка, украинцы это европейская нация, украинцы это современные креативные люди, и мы бы хотели, чтобы вот этот обмен уже был немного осовременен, и казахи умеют быть благодарными, и украинцы умеют быть благодарными, и мы обязательно, э, скажем так, э, когда это все закончится, когда это все станет на свои места, э, посетим. Я э, с удовольствием. Ну, я был в Казахстане, я бы, я бы хотел еще посетить. Э, Во-первых, сейчас это невозможно, потому что, ну, мы не выездные, Во-вторых, я сказал, что мы посет... я посечу, э, буду в Каз... приеду в Казахстан тем же рейсом, которые э, которым приедут казахские патриоты, которым которые вынуждены были уехать, сбежать, э, это Герамка на Уат Ахметов, тем же рейсом я готов приехать в Казахстан. Друзья, короткий экспромт. все детали, потом еще будут включения, будем чаще встречаться. Несколько слов на завершение нашим зрителям. Дай -дай. Ну, что я могу сказать? Во-первых, очень рад, что я снова в Украине. И надеюсь, что третий наш визит это будет визит на День Перемоги Украины, когда здесь будет все, там праздник колоссальный и так далее. И мы с паном Васильевичем сейчас сгоняем в Крым, украинский Крым. Соответственно, да? Обовязково. Да. Слава Украине! Героям слава! Друзья, э, на завершение нашей славни Украины и Казахстану, Слава Украине! Алга Казахстан! Салам алейкум! Да, э, зашел здесь на банковую, отжал у одного парня футболку. В несколько дней мы встретили во Львове настоящих бандеровцев, которыми российская пропаганда пугает свою аудиторию, оказались славные хлопцы, гарные хлопцы. И они мне рассказали о том, что, почему бандеровец это не равно нацист, почему националист это не равно нацист. Самое удивительное, эту футболку роблят, ее делают в Казахстане есть казахстанские неравнодушные ребята, патриоты тоже, которые сопереживают Украине. Есть такая гарная девчина казахстанская Наталья Василенко, которая вместе со своими друзьями вот наладила выпуск таких футболок. Поэтому небольшая рекламная пауза. Предлагаю покупать эти футболки, потому что 10% с этих футболок идут на поддержку ЗСУ. У нас в планах съездить в Херсонщину, у нас в планах съездить в Одессу, потом во Львов, у нас будет очень интересный выпуск, я надеюсь, если СБУ не подведет и сдержит свое слово, мы побываем в лагере для российских военнопленных и встретимся там с, Росси... с военнопленным, который из Казахстана наемник нанялся в российскую армию и пошел в Украину с оружием, он сейчас в плену, у ВСУ его взяли в плен, и он в лагере для военнопленных. Если получится, сделаем с ним видео. Наша цель, я уже как-то вам рассказывал в личной переписке, это противодействие российской пропаганде. Да, конечно, хотелось бы вживую увидеться, это моя давняя мрия, увидеться с паном Василием вживую, поручкаться, обняться и увидеть, что это за такой э, джигит э, из Украины. A few moments later. Друзья, друзья, не прошло и буквально несколько минут и чудо технологии Лукпан прямо тут собственной персоной в нашей студии. Приветствуем вас, чудо техники дошло до того, что нашего Лукпана и там, и тут показывают. Да, это такая подводочка. Ассаламу алейкум, Баурим. Витаем вас в Украине. Ассаламу алейкум. А, Рахмет Пан Василь а, очень очень рад, что Воспользоваться этим гостеприимством и быть у тебя в гостях. Сегодня, ну, сказал бы так, историческая встреча. Мы, скажем так, с последнего визита с Лукпаном у нас есть одно недоделанное, ну, дело, да, или как сказать. Что... Незавершенка. Незавершенка, да. Ну, это оно даже и к лучшему, потому что первый визит Лукпана был насыщенный много важных встреч. Лукпан сам может сейчас все рассказать. И, ну, Пан Василий еще был такой ну, сырой, да, такой, ну, никакой, да. И у нас не получилось встретиться. Но, конечно, когда уже наметился второй визит, то мы ее сказали, что по-любому Встреча будет, и обязательно мы запишем такой вот, возможно, стрим. Будет небольшая нарезочка и на канале Лукпана. Все подробно Лукпан расскажет о своем прошлом визите и целях на этот визит. Много чего он уже сказал на нашей видеосвязи. Да, ну, первое. Мы уже второй раз, другой раз в Украине, в этой благословенной земле, которая сейчас защищается. И мы очень рады быть здесь, в Украине. Почему? Потому что для нас очень важно засвидетельствовать, что казахи поддерживают Украину в этой священной войне, в этой ситуации, когда Украина защищается. И мы, конечно же, не сомневаемся ни капельки, что перемога будет за Украиной. Мы приехали со своей миссией, мы делаем видеоконтент для нашего канала в Ютубе, тоже он называется просто журналистика. Основ... Наша цель это противодействие российской пропаганде. Потому что, к сожалению, большому э, дуже людей в людей в Казахстане, которые смотрят э, российское телевидение и подвергаются этой пропаганде, пан Василь. Поэтому вот мы приехали со своей работы. Ну, знаешь, пан Василь, мы же можем с тобой на ты, да? да и, мы, мы не будем их удивлять тем, что да, мы с тобой на ты. Мы курдасы. Кур, кур кур да, Нас мы ровесники оказываются. Пять месяцев разницы, поэтому. Мы. И знаешь, э, пан Василь, э, у казахов, ну, ввиду кочевой образ жизни, который вели наши предки, был такой, если у твоего друга, у твоего знакомого, родственника, там, у соседа случается беда, первым, что ты должен сделать, это твоя святая обязанность, как степняка, да, ты обязательно должен приехать, прийти в тот дом и спросить, чем ты можешь помочь. Поэтому для меня это такая миссия, которая прошита в нашем генетическом коде, прибыть в Украину и спросить, Андрей чем мы можем помочь? И вот мы помогаем, чем можем по России. Поэтому для меня было так важно приехать в Украину, как и для многих-многих казахстанцев, приехать и сказать, чем мы можем помочь. в Украине? Дуже гарно. Я надеюсь, что моя супруга сейчас не смотрит на прибуду. Ну так, так. Але ж мы, як критики, мы читали красиво, правда? Первое, наверное, это то, на что обращает внимание, любой человек, когда приезжает в Львов. Мы первый город в Украине, куда я приехал, это был Львов. И в Львове это он сам город потрясающе красивый, сказочный город. И первое, на что ты обращаешь внимание, это огромное количество красивых женщин. Просто я не... Хоть домой не заходи. Дякую. Не буду наполягать. Далее на этом вопросе мне, на самом деле, цей ответ достаточно, она А что бы вы могли отметить в чоловіках украинских? Ну, мужчины в Украине, это... Если кто-нибудь из вас приедет в Украину, и первое, что вы увидите, вы обязательно в любом городе, в любом населенном пункте, вы увидите этих ребят, которые в военной форме, в камуфляжке, в разгрузке, уже на побывку прибыли там, ну, лечиться, реабилитироваться, либо у них отпуск. И вы увидите бойцов ЗСУ, солдат ЗСУ. И вы увидите какие-то рамы. Это реально машины, это такие шдовые, да, красавцы такие, они идут. И ты понимаешь, глядя на них, я понял, что у Русни никаких шансов. Ну просто потому, что э эти гарные хлопцы, они идут защищать свою родину. потому вот как сказал Лукпан, перемога будет за Украину. Слава Украине, слава ее збройным силам, слава кращим сынам и донькам Украины. Казахи, вам великий рахмет. Ми завжди пам'ятаємо вашу підтримку, цінуємо її, і по закінченню війни ми мріємо дуже давно з паном Василем зустрітися на священній землі Казахстану і відчути всі природні смаки ваших страв, які вони є, де бо вони в нас та є, але не ті, зовсім не ті. І відчути ваш степ, вільний подих. Вільного казака. Казаки Казахстану и казаки, казаки Украины, это почти одно и то же. Мы любим свободу. Алга, Казахстан! Слава Украине! Героям слава! И те алга. алга! Так, вы думаете, что картоплянный король, он в Беларуси, в Минске? Ничего подобного. Картоплянный король здесь. В эфире копаем картошку. Так, тут раз, два, три, четыре, пять, шесть сортов, сейчас копаем самую-самую раннюю. Сорт номер один. Опа! Ох смотри. Смотрите. Ну, так ничего, так ничего. Это белая, ранняя. Вот эту землю, опа! Опа! Короче, О, на вечере уже выкопал. Ну и не только. Тут у нас плантация клубники, полуница. Чем отличается полуница от поляницы? Полуница – это клубника, ну, не найдем А поляница – это украинский хлеб. Если вы видите, это называется украинской мовою лохина. Лохина на русском языке – это голубика. Это растет исключительно в кислом, в кислом грунте. Супер. Пробуйте. Так. Пане смакуйте. Mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. На айве у нас привита mm -hmm. груша. Це груша. На эту сторону привита, вот видно, видно mm -hmm. здесь, привита еще одна груша. И вот тут на одном дереве раз, два, три, четыре, пять сортов еще груши. Это пан Василь такий Мичурин. Может быть и груша Витя и яблоня. Носите, да. Да. И груша и яблоня. А те, что я вам давал, где вы приступили? покажу. В общем, свободное от, э, то время, от, когда он не жгет вату и не мочит вату. Пан Василь, копошит в своем огородике. Смотрите. Обратите внимание. Видно яблоня, да? Видно. Угу. Прекрасное яблоня. Это гол Golden, по-моему, называется. И с той стороны, обратите внимание, уже груша. Вот на одном дереве слева яблонь, слева груша, а вот это пан Василь весною, Василь наш друг весною передал вот вот друг да передал щепы наикращих его дерев, вот видно здесь да что вот было родное дерево сюда вставили и вот уже на ту сторону будет э, тот сорт который дал пан Василь